Всем привет! Это у нас кардан снятый. На этом видео хочу показать, насколько сильно может гудеть подвесной подшипник. В машине стоял очень сильный гул. И вот сняли кардан. И даже так слышно, насколько он гудит. Ну, при езде вы представляете, как он гудит. Звук, конечно, как вроде бы машина идет, точнее самолет на взлет. Ну, теперь его поменяем, и все будет хорошо. Все, всем пока, до новых встреч.